Всем привет, меня зовут Мишин Денис, и сегодняшнее видео, сегодня, 29 апреля, и сегодня, акция проходит Лес Победы, или как там называется, не помню. Вот смотрите, сколько тут народу. Очень много тут народу. Нам тут выделили грядочку, мы ее, в принципе, сейчас уже закончим, и закончим, и поедем домой. Видосик я начал не сразу, что-то стормозил, надо было начинать сразу. В общем, где-то вот здесь, родня моя копает, они копают, а я фотограф типа. В общем, я фотографирую, они копают. Ну, поехали, покажу сам процесс. Ребят, ходил и нашел апрельскую божью коровку. Смотрите, ой, упала моя божья коровка. Улетела моя божья коровка. Я, в принципе, особо не горчился, потому что она еще не первая за это лето, так как называется, нет. Не первая, за это лето. В общем, вот наша дорожка такая, шух, вон туда он идет, в самое начало поля. Видите, поле там довольно-таки длинное. Мы тут уже часа 2, наверное, если не больше. В общем, сейчас докопаем, как тут говорили, типа покормят, и можно попить чайку. В общем, не знаю, я, может, есть не буду, если зову не хочу. Может, чайку просто попью и, не знаю, буду, может, заканчивать видео. Ну, покажу вам. Смотрите, какую травку я нашел. Что такое? Смотрите, как там много народу. И все они приехали посадить свою елочку. Ну, вернее, много-много елочек.